Самуил Яковлевич Маршак. Сказка о глупом мышонке. Пела ночью мышка в норке. Спи, мышонок, замолчи. Дам тебе я хлебной корки и огарчик свечи. Отвечает ей мышонок. Голосок твой слишком тонок. Лучше, мама, не пищи. Ты мне няньку поищи. Побежала мышка-мать, стала утку в няньке звать. Приходи к нам, тетя утка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку утка. Га-га-га-га, усни, малютка. После дождика в саду червяка тебе найду. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Да нет, твой голос нехорош. Слишком громко ты поешь. Побежала мышка-мать, стала жабу в няньке звать. Приходи к нам, тетя жаба, нашу детку покачать. Стала жаба важно квакать. Ква, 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 не надо плакать. Спи, мышонок, до утра. Дам тебе я комара. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош. Очень скучно ты поешь. Побежала мышка-мать тетю лошадь у няньки звать. Приходи к нам, тетя лошадь, нашу детку покачать. Э-го-го! Поет лошадка. Спи, мышонок, сладко-сладко. Повернись на правый бок, дам овса тебе мешок. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, очень страшно ты поешь. Побежала мышка-мать, стала свинку в няньке звать. Приходи к нам, тетя свинка, нашу детку покачать. Стала свинка хрипло хрюкать, непослушного баюкать. Пою, баюшки, хрю-хрю, успокойся, говорю. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, очень грубо ты поешь. Стала думать мышка-мать. Надо курицу позвать. Приходи к нам, тетя Клуша, нашу детку покачать. И закудахтала наседка. Куда? Не бойся, детка, забирайся под крыло. Там и тихо, и тепло. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош. Я так вовсе не уснешь. Побежала мышка-мать, стала щуку в няньке звать. Приходи к нам, тетя щука, нашу детку покачать. Стала петь мышонку щука, не услышал он ни звука. Разевает щука рот, и не слышно, что ж поет. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош. Слишком тихо ты поешь. Побежала мышка-мать, стала кошку в няньке звать. Приходи к нам, тетя кошка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку кошка. Мяу, мяу,
мой крошка. Мяу-мяу, ляжем спать. Мяу-мяу, на кровать. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Голосок твой так хорош, очень сладко ты поешь. Прибежала мышка-мать, поглядела на кровать, ищет глупого мышонка, а мышонка не видать.